Дай помогу. Что, в первый раз красишься? Ага. Понятно. А что, заметно? Да. Ой. А я Вероника. Настя. А повод-то какой? Папа приехал. А я своего папу вообще не вижу. А он по командировкам летает. Еще одна принцесска нашлась. Сговорились, что ли? Насть, извини, я не хотела. Прости. Что ты за мной ходишь? Мало того, что папа надо мной смеется, так еще и ты. Ну извини. Так получилось. Ладно, это ты меня прости. Понимаешь, я не люблю, когда надо мной смеются или несерьезно относятся. Фобия у меня такая. А у меня страх. Остаться без друзей. Одной. Фобия. Может, тогда в кафешку? Пойдем. Cradle me, I'll cradle you. I'll win your heart with a woo-woo. Pulling shapes just for your eyes. So we're to the pace, kisses and lines. I'll be yours and you'll be. Lay with me, I'll lay with you. We'll do the things that lovers do. Put the stars in our eyes. And with heart-shaped bruises and late-night kisses. Место. Извините! Вы не видели мальчика лет 5? Нет, не видел. Извините. Ha ha ha!
Вот на, попей. Тебе скорую вызвать? А что такое? Дело в том, что у меня фобия. Фобия? Я боюсь людей. Понятно. А у тебя есть фобии? Есть. Я боюсь в чем-либо провиниться. А ты сейчас в чем-то провинилась? Да, я же брата потеряла. Позвони маме, она поможет. Нет, она ругаться будет. Позвони, другого выбора нету. Я не могу. Звони. Главное найти брата. Алло, мам, привет. Извини, что мне пришлось перезвонить. Как? Дома с Нестором? Хорошо, хорошо. Ладно, давай, пока. Пока, пока. Брат дома. Вот видишь, а ты волновалась. А ты же говоришь, что людей боишься. Теперь уже не боюсь. Happiness hit her like a train on a track, coming towards her, stuck still, no turning back. She hid around corners and she hid under beds. She killed it with kisses, and from it she fled. With every bubble she sank with a drink and washed it away down the kitchen sink. The dog days are over, the dog days are done. The horses are
сумка. Сука, там ваш шайка, который убежал в ту сторону. Так, ты не вор? Да? Не путай меня. Да вор или да не вор? Да не вор я. А ты кто? В смысле? Ну, имя скажи. А, Богдан, а тебя как? Клара. Очень приятно. А почему ты сразу нет не сказал? Я боюсь твоего слова. Фобия такая. А я знакомиться боюсь. А, ну мы же уже познакомились. Точно. Может, по мороженому? Давай.